Рассмотрим таблатуру этой мелодии. Рассмотрим первую фразу. Начинается с шестой открытой струны. Это бас. Далее идет второй лад на четвертой струне. Два раза. Четвертый лад на четвертой струне. Один раз. Потом два звука одновременно. Это третий лад на шестой струне. И третья открытая струна. Потом ставим безымянный палец на третий лад второй струны. И далее идет открытая вторая струна. Все вместе звучит так. Следующая фраза. Начинается с исполнения двух нот. Четвертая открытая и второй лад на третьей струне. Одновременно играем. Две струны. Четвертую и третью. Далее идет третья открытая. Второй лад на третий. Третья открытая. Потом играем вместе с басом. Пятая открытая струна. И второй лад на третьей струне. Далее вторая открытая. Второй лад на третьей струне. И третья открытая. И завершается двумя нотами. Шестая открытая струна и второй лад на четвертой струне. Целиком звучит так. Следующая фраза похожа на первую. Начинается со второго лада на четвертой струне. Далее четвертый лад на четвертой. Потом прижимаем шестой лад, третий лад на шестой струне и третью открытую струну. Потом идет третий лад на второй струне и вторая открытая. Звучит целиком так. Следующая фраза звучит так. Начинается она с четвертой струны, открытой, и второй лад на третьей струне. Играются они вместе. Далее идет третья открытая струна. Далее второй лад на третий. Далее третья открытая. Далее пятая открытая струна и второй лад на третий вместе. Далее вторая открытая струна. Второй лад на третий. И третья открытая. Звучит она так. Следующая фраза звучит так. Начинается она с шестого баса, шестая открытая струна. Далее третья открытая струна. Дальше указательным пальцем играем второй лад на первой струне. И средним пальцем третий лад на первой струне. Следующее. Прижимаем третий лад на шестой струне. Четвертая открытая. И мизинцем тянемся на седьмой лад первой струны. И мизинцем же сдвигаем на пятый лад первой струны. Дальше четвертая открытая струна. Второй лад на третьей струне. Второй лад на первой струне. И третий лад на первой струне. Далее пятая открытая струна, третья открытая струна, второй лад на третьей струне и третья открытая струна. Целиком это звучит так.
Следующая фраза полностью повторяет предыдущую. Далее идет полный повтор всех предыдущих тактов. Следующая фраза звучит так. Начинается оно с третьего лада на пятой струне. Прижимаем средним пальцем. Далее идет третья открытая струна. Далее вторая, первая открытые струны. Вместе. И третий лад на второй струне. Дальше поднимаем средний палец на струну выше, прижимаем третий лад на шестой струне. Потом играем четвертую открытую и третью открытую вместе. Потом прижимаем второй лад на пятой струне. И потом убираем и ставим средний палец на второй лад на третью струну вместе с четвертой открытой. Далее идет третья открытая струна. Второй лад на третьей струне, открытая третья струна. Далее второй лад на третьей струне вместе с шестой открытой струной. Вторая открытая струна. Далее прижимаем двумя пальцами указательным второй лад на четвертой струне и средним второй лад на третьей струне. Целиком фраза звучит так. Далее эта фраза повторяется еще два раза. Следующая фраза звучит так. Начинается она с третьего лада на пятой струне. Дальше третья открытая струна. Первая открытая струна. И третий лад на второй струне. Дальше прижимаем третий лад на шестой струне, четвертая открытая струна, третья открытая струна. Дальше прижимаем сразу два лада. Это второй лад на пятой струне и четвертый лад на второй струне. Потом убираем мизинец и играем второй лад на пятой струне и вторую открытую струну. Целиком она звучит так. Следующая фраза звучит так. Начинаем с открытой шестой струны. Далее третья открытая струна. Второй лад на первой струне, третий лад на первой струне. Далее указательным пальцем прижимаем третий лад на шестой струне. Далее четвертая открытая. Мизинцем прижимаем седьмой лад на первой струне. И мизинцем же прижимаем пятый лад на первой струне.
Дальше четвертая открытая струна. Второй лад на третьей струне. Второй лад на первой струне. И третий лад на первой струне. Дальше пятая открытая струна. И вставляем аккорд А. Здесь ставим указательный палец на четвертую струну, второй лад, средний палец на второй лад третьей струны и безымянный палец на второй лад второй струны. Играется так. Пятая открытая, четвертая струна и все струны вместе. Четвертая, третья и вторая. Все вместе это звучит так. Следующая финальная фраза полностью повторяет предыдущую. Вся мелодия целиком в медленном темпе.